Всем привет! Итак, почему электрокотел издает громкий гул, шипение или потрескивание? Дело в том, что он засорился или на нем появилась накипь. И для того, чтобы это все устранить, нужно снять вот эту вот крышку. Отсоединить кабель от электрода там вот снизу. Сейчас покажу. Вот он. Вот видите, вот этот кабель. Тогда откручиваем вот эти 4 гайки и вынимаем электрод с корпуса котла. Аккуратно вот так вот в стороны пошатываем и снимаем его вниз. После этого нужно промыть электрод, очистить его от накипи и зачистить все это наждачной бумагой. Также нужно почистить корпус самого котла изнутри, снизу, вот так вот здесь. Все это. Когда почистили сам котел изнутри, тогда все обратно устанавливаем электрод на место. И важно, когда при затягивании вот этих гаек, нужно, чтобы вот эта резиновая прокладка не вылазила за пределы корпуса. То есть важно не перетягивать гайки, потому что может появиться течь. Всем спасибо за просмотр. Кому было интересно видео, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал.